Сейчас. Мы вам подарим хорошее настроение. Днюшник новорожденный, именинник нарядный, чтоб тебе всегда полно было, чтоб ты жил до 100 лет, чтоб тебя деньгами завалило, чтоб ты часами ржал без остановки, чтоб твое лицо улыбкой парализовало, чтоб твои дети президентами были. Не видать тебе и твоим детям ни кладбища, ни больницы, и фу на твоих врагов. Дорогая Леночка, поздравляю тебя с днем рождения! Самая красивая девушка на свете! Пусть сегодня целый день исполняются желания. Только лучшего в судьбе для тебя хочу, родная. Пусть всегда в глазах твои искры радости играют. Столько в них тепла, любви, доброты и понимания. Для меня ты солнце свет. Лучше тебя нет, красивей. От души счастливых лет. Леночки мои любимые, поздравляю. Леночка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего-всего самого лучшего. Котичка моя, моя радость, мое солнышко, я от всей души поздравляю тебя с днем рождения, хоть это и очередной праздник, и какой это совсем уже не юбилей, но я очень хочу увидеть тебя такой же всегда красивой и веселой, моей самой дорогой половиночкой, чтоб ты была самой счастливой на свете. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения, Лена! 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 С днем рождения, всем поздравляем тебя! Дорогая Лена, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого наилучшего и любви большой-большой с Лешей и много детей. Я тебя, Леночка, сильно люблю. Дорогая моя племянница, дорогая моя девочка хорошая, мы все собрались, вот пришли специально в красивое место, ваше место с Лешей, где вы повесили свой замок на всю жизнь, надеемся. А в этот день мы пришли тебя поздравить, именно с днем рождения, с твоим юбилеем, прекрасным юбилеем. И хотим для тебя, ну, несколько таких шутливых поздравлений, ну, прочитать. Будешь читать? Ну, прочти первое. Читаю. Давай вместе. Мы пожелаем нашей Ленке, чтоб жизнь ее была легка, чтобы она снимала пенки, а также сливки с молока. Вот. Это чтоб тебе в жизни было все легко и хорошо. Вот. А еще одно пожелание такое, чтобы наша милая Ленуся глядела в будущее, не труся, чтобы красавица Елен сдавался... Лешка. Лешка только в плен. Вот. Пусть вечно будет талия осиной, и для болезней не настанут сроки, чтоб кавалеры на руках носили и не иссякли доллары в потоке. Но это про деньги. Вот. Всего тебе доброго, хорошего, наилучшего. Прекрасно отдыхай, празднуй день рождения и будь счастлива не только в этот свой день, но и всю оставшуюся жизнь. Радуйся за себя и за нас немножко. Вот она какая.
Сегодня наша Ленка, все глаза сломали, а ее коленки. Ленка у нас лучшая спортсменка, и в цвету мы пойдем. Пожелаем ей везенья, чтоб было всегда на загляденье. Мы ей песенку споем. Мы любви желаем маневровой, как и прежде быть всегда веселой, солнечной, красивой и здоровой. Нынче праздник твой пришел. Покрыта бронзовым загаром, и глаза твои горят пожаром. Ленка, ты прекрасна и не даром, день рождения хорошо. Привет, Лена, с днем рождения, с тридцаткой тебя. Счастья, здоровья, благополучия и всего-всего-всего. Пока! Отряд пионеров в составе двух человек к поздравлению готов! Первый! Второй! Лена, поздравляем тебя с днем рождения! Ура! Ура! Поздравить тебя с днем рождения, пожелать тебе всего самого-самого хорошего. Очень жалко, что в этот день ты не с нами, хотя надеюсь, что у тебя все хорошо, ты хорошо отдыхаешь. Будь счастлива, пускай у тебя в жизни все очень хорошо сложится. Ты очень близкий нам человек, мы тебя все, я от лица всех сейчас говорю, мы тебя все очень сильно любим. Ты оставайся вот всегда такой, какая ты есть, потому что слов найти какой-то человек очень сложно сказать, насколько ты хороший человек, очень душевный, добрый, радостный. Приноси людям вот такое же тепло при общении с тобой, которое как бы ты вносишь. Просто будь такой, какая ты есть, и счастья тебе. Всего самого-самого хорошего. Чтобы ты всегда оставалась такой же красивой, любимой, любви вашей семье, пополнение, чтобы у вас на следующий год уже бегали два бэбика. Как ты хочешь, сразу два. Давай. Какой два? Говори. Лена, поздравляю тебя с днем рождения. Словили нас врасплох, неподготовленные, мы поздравляем. Вот, видишь, я на велосипеде. В кустах. В кустах прятались от солнца. Вот, хорошо отдохнуть, на это вы отдохнете с Лехой. Вот, сбылась его мечта. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, женского счастья, чтобы тебе всегда было хорошо, комфортно в жизни. Вот, здоровья, чтобы тебя был будущий муж, любил тебя, ценил. Вот, и возил по всему миру. Вот так, чтобы вся жизнь прошла у вас в таких путешествиях и с киндерами. Да. Бэдика вам двух.
Спойте Лену песенку. Happy birthday. С днем рождения тебя, спой. С днем рождения, Елена. С днем рождения тебя. А спой на лугу пасутся кот. Тебя. Хочу поздравить, пожелать тебе любви, здоровья, счастья. Что такое 30 лет? Это женщины рассвет, ясен ум и даль светла, а душа полна тепла. Хоть порой в глазах тревога, что-то не прошло так много, ты родная, не грусти. Верь, что больше впереди, впереди удачи, свет и так много ясных лет. Пусть подарят без труда тебе в будущем года. Нежный взгляд, веселый смех и удачи, и успех. Лена, я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе много денег, здоровья, самое главное, любви и побольше детей. Количество их. Давай, торопись. Лена, поздравляем тебя с днем рождения. Я и моя сестра тебя поздравляют. Желаем тебе счастья, здоровья, любви, благополучия, чтобы ты поменьше работала, как я. И всего самого хорошего. Удачно тебе отдохнуть, побалдеть на солнце, за границей. Пока. Леночка, дорогая, любимая. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, любви, здоровья крепкого, чтобы ваша семья процветала, чтобы ты была всегда красивая, радостная, веселая, любимая. Ну, конечно же, море впечатлений в этой жизни. И детишек, побольше детишек вам. И всего самого-самого тебе классного. За тебя. Наступил волшебный, он ворвался к нам песней звонкой. Ведь сегодня день рождения у моей сестренки. Я с тобою делить не стану в этот день все свои игрушки. Я подарок тебе оставлю под подушкой. Любимая, мы вот для твоего поздравления выбрали такое красивое место. Шикарный просто ресторанчик. Я знаю, что он для тебя очень-очень много значит. Для тебя, для твоей семьи уже создавшейся. Вот. Именно в этом месте вы познакомились с Лёшкой. У вас начался совместный путь по тернистой дороге жизни каждого человека. Ты скрашиваешь его. Его дни, его... рабочие будни, его жизнь. Да, его жизнь проходит... Ну, я считаю, что шикарно с тобой. Вы друг друга дополняете, вы просто очень красивая пара. Мы хотим вас в этом месте поздравить, пожелать вам в этот прекрасный день, да, солнечный, надеюсь, и у вас тоже. А у вас супер солнечный. Да, да, море там, наверное, где-то шумит, да? Мы слышим море, нет? Слышим машины. Да. Слышим машины, а вы, наверное, слышите море. Да. Приезжайте к нам скорее, мы уже по вам очень сильно соскучились. Да, я пробку уже не могу держать. Хочется быстрее вас обнять, подарить тебе цветы, поцеловать, передать тебе все поздравления. Да, я уже не бабахну. Мы потом что-нибудь хлопнем. Вот, и хотим вас поздравить. Ой, прошу прощения. Ну и Леша, тебя, конечно, в основном. Леночка, тебя поздравляем с днем рождения. Будьте в этот день счастливы. Проведите отлично. Этот отпуск, да, ваш. Да, этот отпуск.
Приезжайте к нам скорее, мы по вам очень скучаем. Да. А мы за вас сейчас пьем, вы тоже наливайте бокалы. Ура! Леночка, за тебя. С днем рождения тебе, Лен. С днем рождения. Ну вот, ты боялся. Цветы у тебя на столе.